Всем привет, с вами Пел, и это 43-я, кажется, 44-я часть Майнкрафт механизма. В этой части я вам покажу не это, херня, эксперименты, так сказать, как редстоун переводится, просто думал найти новый способ, пока что ничего не получилось. В этой серии я вам покажу, как построить автоматический камин, который я сам придумал. Может, это где-то и было, на самом деле, я не знаю. Но я как бы строил вообще не по системам, не по схемам сам, поэтому, в общем, да. Кстати, строил я давно, поэтому уже сам толком не помню, как строить. Ну, в общем, давайте приступим. В общем, так, как он работает, хотя бы покажу. Вот так вот он работает. Вот такая вот система здесь, в общем, очень интересно. Так. Значит, как, строим вот такую вот стенку. В трех блоках от нее ставим, в трех блоках от нее ставим вот Т-триггер. Так, Т-триггер, вот. И, блин, у меня что-то, вот этот мост, который я вам, может, когда-нибудь покажу. Ладно, короче, тогда я буду строить с другой стороны, это здесь, думаю, будет неплохо. Так. Блин. В трех шагах, так сказать, делаем Т-триггер, как я уже сказал. Здесь вырубаем ямку, ставим два факела. Один блок, здесь факел и здесь факел. Все легко, все просто, замечательно. Проводим, в общем, сюда вот такую штучку к нашей кнопке, то есть она будет здесь. Вот. И теперь ставим, так, внизу ставим липкий поршень и ставим где-то, вот, Nether Rock, то есть камень. Так, чуть забыл. Ага. Маха. Угу. Так. Вообще забылся на свете. Значит, стоп, еще раз посмотрю. Значит так, от вот этого блока мы будем вести, вот я здесь приподниму, чтобы все было четко. Значит, вот здесь мы будем вести редстоун. Так, стоп. Вниз к вот этому вот поршню. Вот таким вот образом. Давайте еще здесь активацию проведем. Вот таким вот образом. А с этой стороны, ну то есть вот, видите, у нас все уже теперь пашет. Поршень активируется под активом. А теперь мы ставим здесь такой вот блоки. Вот так можно или вот так просто. И вот сейчас я попробую уберу. И ставим здесь раздатчик. Сами знаете чем. С уже многими любимыми вот этими вот шариками, которые можно использовать тупо в многих схемах, как я в общем и делаю. Так, тут закрываем блоком, ну и все готово. Значит, если кто не понял, как работает, то Т-триггер, вот я показываю, Т-триггер, он работает от кнопки. Он включается раз, когда один раз нажимаешь, то он активирует поршень, и поршень задвинутым оставляет, в общем, этот камень. Когда мы нажимаем другой раз, эта система выключается, поршень задвигается и срабатывает раздатчик с огненными блоками, которые запаливают вот этот вот камень. Вот так, стоп. У меня тут подпитывается. Сейчас я вот как-то вот так, походу. Угу. В общем, все. Здесь ошибка была, потому что он был здесь. И он автоматически выходит, он автоматически подпитывается от кнопки. А так быть не должно, поэтому мы делаем так. Вот, в общем, все. Теперь вот так работает наш камин. Схема маленькая, в доме построить легко. Дам только совет, не используйте деревянные блоки, даже вот здесь даже блоки и крышу не используйте, а то в последних версиях почему-то очень быстро загораются все эти системы. В общем, все, я все сделал. Всем спасибо за просмотр. С вами был Пел. Ставим лайки, оцениваем, комментируем, добавляем в избранное. В общем, всем пока.